Поджигай. Помаши папе. Маме только не было. Да, мы в YouTube выложим. Нужно сжигать камыш, чтобы озеро было чистым, иначе все озеро зарастет камышом. Белоногово, 25 января 2020 год. Куртамышский район, Курганская область, Россия. Красиво огонь горит, да? Горит хорошо. Я пока сущев забираю как много. Я когда на новую территорию перейду, конечно. Угу. Топор. Отойди, подальше, пахнет сильно дымом. Ну да.